Так, Берлін, Хмельниччина з вами, дякую. Бровницький вітає, Кривий Рік. Всі є, Крим Києва. Кер'янсько-Подільський, вітання, дякую. Хмельниччина з вами. Дякую Хмельниччина, шляпи, усі, дякую. Як Латиш? проходимо мимо. Що тут у вас відбувається? Розкажіть нам, будь ласка. Підтримуємо наших хлопців. Гарного вечора всім. Мало дуже хто підтримує. Це дуже погано, бо українці проходять поруч мимо. Чомусь. Ви все? Зараз 2-5 і поїде. Дівчата, дочекаємося з нового Петрівців. Вася, що потрібно ставити на та... заряд. Кого? Вже дуже... за нього вийшов, щоб 57. не було готов до до утра він не вийде. П'ять хвилин. Правда. Дівчата з питань у приїдуть. Фото зробимо, два слова і з Богу. Запитують з Португалії, яку картину тобі намалювати. Що б ти хотів привезти. Єнотика, дьожика в тумані. Ось такий, знаєте, у нього такий є з, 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 з такою штукою через плечо. и намалюю. Бо ему океан он прислал. Я бачу, он показывал какую-то природу. Природу а я показывал. Вознесу а это стар... вот а, именно Вознесу. океан ему сегодня. Сейчас он распечатывает. Нема смысла везло. для того, чтобы... Было доброго вечера. Купайте. А где Марсель наш? Надо не поставить на месте. Так вот ищ. нормально да. Блин, а да, ты знаешь? У машины ты мне поставить на вот это, это преобразовать. <свистит> знаешь зачем? <свистит> вот так вот надо. Вот сегодня, сейчас. Раз, поставил на заряд, зарядил. Да. Ну, сделал. Вот Иванович, давайте в радио балакаем. Я все. У меня, у меня А я уже сам закипаю. Павла Рад, Берлін з вами, бачення простіш, нормально. Сидіть. Сидить. Ну, а де вони? Не знаєте? Не проходимо, ми налаште. А, а тоді все. я його забираю. Вони ще будуть через Підкормив. Олексій підкармлюють вас. Двори. Мені ще знаєш, що треба людей. Е, на Ютуб вилежить е, відео лапиша, в так? Да? Mm. І з субтитрами на англійську. Ну, прикольно буде, так. Да. А сейчас завтра мы же делаем фото на что? Сейчас будем фоткаться. Серега, кто может долучиться до Вот мы, мы о нем и говорим. Ты э, скажи, пожалуйста, э, я не знаю, как тебя зовут, э, неважно. Э, скажи, пожалуйста, что требует этот вот там э, своей голодовкой? Что он требует? На данный, Какие вот... на данный, на данный момент они, блядь, э, в болотах хоронят, короче, этих э, военнослужащих. Тупо топят в болоте. И вот как и, почему он голодовку объяснил, объявил? Что он требует? Он требует для того, чтобы, блядь, э, все это прекратить но что он может требовать, чтобы власть обратила внимание? Тогда уже будет да. ясно, власть заинтересована в этом или нет. У нас Днепро... а фонтёр... Люся, Люся, вы же не проходит Они два. там в что они там выкосили несколько... Подождите, я когда разговаривал с Латышом, я же говорю, два часа я с ним разговаривал, на меня там нападали и все остальное, да, но он не позволял э, э, ругаться, да? Хотя было, были моменты. Так там повозили несколько, несколько тысяч гектар леса и сделали типа, блядь, как кладбище для наших военнослужащих. А Откуда у него он такая тоже... смелость? Смелость и, я не знаю, таких людей очень мало. У нас неправо волонтер, который ездит приехал, туда, на... а он на сказал, они что даже не взяли. разрешает они... власть, подождите, власть не разрешает вывозить раненых. Это он говорил моему мужу. Я слышала. Понимаете, я не знаю, откуда у него смелости хватило высказывать это все. Не, ну, всё... Они Выпили... Вы... Дайте же я скажу, блин, ну, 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 ну что вы кричите один перед Они, дело в том, что выпили несколько тысяч... так леня вас не чуты блеще телефон сделали якобы кладбище mm -hmm. и хоронят людей короче там в этом болоте блять тупят тупят в болоте блять в итоге короче как получается что э Типа, блядь, останки там будут питаться, нахуй. Оно в Днепро впадает это болото, блядь. И останками будут питаться и мыться, нахуй, все остальное, короче, блядь, э, население, типа, блядь, Киева, нахуй, Украины, блядь, и все вот это. Да ну зайдите, послушайте, блядь. Ну, там реально, блядь, ну, это просто, блядь, жопа творится. Жопа творится в Украине. И всем насрать. Всем насрать на это все дело. Я с Латышом разговаривал, что там, ну как сказать, вот когда он сказал, он сказал, мы все равно до последнего будем воевать. До последнего. Я да вам скажу сказал. так, я видел буквально сегодня его видео, может кто видел его, когда он упал, и оператор его спрашивает, что упал, опять, плохо стало, и, и написано первая значит, потеря сознания во время голодовки. Он голодует. Так если даже он и умрет, так что с этого же ничего не поменяется. Он что, не понимает этого? Я с вами полностью согласен. Но... Конечно. человека на один больше, на один меньше. Да там все равно, там пускай хоть пять умрет. Пускай, там пускай нет, хоть десять зайдут и Лида, будут голодать, а и все помрут. Ничего не изменится. Много, много Лида, я с вами не соглашусь, потому что этот человек, этот латыш, он военнослужащий, после ранения он потерял ногу, достаточно на серьезном уровне занимается волонтерством для вооруженных сил Украины. У него большая поддержка среди военных, в реальности большая поддержка. И здесь, если он уже себя приведет в такое состояние, когда будет при смерти, есть большая вероятность, что реально ребята могут его поддержать. Потому сегодняшняя власть, мне кажется, все-таки обратит на него внимание. И они не хотят ссориться с военными. Они боятся военных. Ну вот люди уже пишут, что уже его скоро я откачивала. Ну, представьте себе, до какого уровня уже себя человек довел, что, что уже его скоро я откачивала. Ребята, а я вам хочу сказать, а сколько таких случаев каждый день? Сколько в, в этот... Все за бегут? Сколько там пацанов убивают? Наших же, наших, же, своих же убивают, а потом на карточке бабки снимают. Но это вот же было. Вы, вы же сами говорили, что наши ЗСУшники сами находятся под контролем. Вы знаете, кто за ними стоит? Офицеры, командиры, кто это? Вы знаете? Луса, вы Знаю. поймите еще такой момент. Ребята, вы думаете, там ребята на передовой не понимают, что происходит? Да понимают. Просто все вопрос... Э, когда начнут подниматься? И за таким, как латыш, могут и пойти. По крайней мере, хотелось бы верить в это. Володя, просто на идее никто тебе не выйдет. Деньги на народ у нас такой. Понимаете? Володя, спро хотел спросить: какая линия получается вот эта, блядь, ноль, э -э да? Ноль. Сколько Что? еще линий после ноля? Не, не понял. Сколько линий еще после ноля есть? После какого ноля? Ну, то есть ноль это, блядь, это уже соприкосновение, да? Там, блядь, бьются люди, блядь, между собой. Сколько еще после ноля есть линий для того, чтобы можно было выйти, например, на гражданку? Если не ошибаюсь, 6 линий. тоже херово, блядь, понял? Блядь, я, я бы, например, если бы я туда попал, я бы, например, стрелял нахуй всех сразу. Блядь. Всех. Вот там эти командиры, хуейдеры, блядь. А, Леня, я, просто, блядь. просто бы тебя шлепнули, и на этом бы все закончилось. Там пускай бы меня сделали сумасшедшим нахуй. Ну, блядь, ну... Ты чё, блядь, это ну. Я такого же мнения, как вот этот парень. И то же самое. Я не знаю. Меня бы заставили. Я бы вот именно разрядился в того, кто меня заставил. И все дела. А ну и всё. А, Только кто, кто тебя, так, Оля, тот, кто слушай, тебя заставил, подожди. Он, он на передовой с тобой не будет. Что так, что так... Сдух? хорошо, не, ну, а кто ж там он рядом он все равно, Он все равно каким-то боком будет общаться, блядь. Ну, как, ну, не не перебивай людей, не перебивай, чтобы болгана не было. И я хотел сказать рекламу. Ребята, немножко потапайте, Володя. Давайте закроем цель. Ну, что я должен вас вечно упрашивать? Ну, ты подивись на них. Президент не... легитимный. Федорович не клянчай, нахуй. клянчай. Не клянчай. Федорович не клянчай. Механик, давай ты мне не будешь говорить, куда, что мне делать, а я тебе, куда тебе идти, хорошо? Это, пи, это первый, к... это первый, У это шах. Кота, это кота. это, это ш... механик, это шах. А мат тебе то, что, допустим, смотри, тебя пустили подслуживать, а ты еще и подсматриваешь, понимаешь? Да, и за угла кто ты смотришь, так вот и слушаешь. Ну, Владимир, наша жизнь, особенно жизнь, те, которые военные, она ни сколько не стоит. Кто-то в чате написал, а сколько ж стоит наша жизнь. Наша жизнь за 10 лет ничего не стоит. Потому что в этой ребята, войне не только ребята, военные Ребята, это, это мы. Не это нет. мы ее так ценим. Это мы ее так ценим. Мы ее должны ценить. Я вам скажу, якщо зараз Верховний Раді того ж самого свиню эту заебашить, блядь. Ви представляете, сколько буде, крику? крикути? Міханік, ти не говори Далечко. такого стріму. Здравствуйте, здравствуйте товариші. Дай Боже, Гриша, дай Боже. Дай Боже. Слухайте, я зараз працюю, короче, в Харківському КЦК. короче, я не розумію, це російський стрім или український? Та ми сидім та стикаєш. Гріша, я... Гріша, a... Гріша тут... зачекай. Я тобі скажу, що після твоїх слів стрим на 100 людей впав. Навіби повиходили, знаєш. Мої слова, мої речення застосовують тих як слабохарактерних. Гріша, скажи свой адрес, де ти живеш. Я живу в Харкові, район Салтовка. Адрес Блюхера 13, Третій під'їзд, третій етаж, Квартира 32. Заповнив? Слухайте, ви туди казали, як ми збираємо цих людей ухилянтів по Україні. І чого ви, якби там кажете, розстріляли би там і далі далі. Ви не зможете так зробити, бо ми туди кидаємо всі ухилянти. Яклянт може стріляти у ухилянта? На заграду, що, блядь, по твоєму, блядь, ухилянти? Що по твоєму хилянку? Ну, дивіться, ти не хочеш. Льоня, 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 тихо, Гріша. Гріша, давайте, бо Льоня, він тролить. Він тролить, заспокійтеся. Та я понимаю, що тролить, блядь. Що такое хилян, блядь? Объясните мне, пожалуйста. Це... А чого ти я де, Механік, де ти зараз знаходишся? Ти Скажи мені. А чого я ухиляюся? ти мені скажи. А чого Де я ти зараз знаходишся? Ти мені скажи, де ти зараз знаходишся. Мені що то это государство дало, щоб я, блядь, Механік, де ти зараз знаходишся? Ти мені скажи. Та тебе не наплевать вообще. Ми тобі мне отправили три повестки, короче, чого ти не з'явився до воєнкомату? Думає, тому, що що я, сразу батьківщину захищати? я жопу витір і принес на Дивіться, а, тоді ми до тебе поїдемо додому і тебе заберемо, якщо у тебе нема е і що? грошей і що приїхати дальше? до нас. Ну, Гриша, і що збережу? А, раз раз а от яку батьківщину, як вона на, е в офшорах? Ну, дивіться, хлопці закінчаться. Де нам брати хлопців? Нам вже треба де хлопців брати. Так а ТЦК АТЦК поліція, як це нема? Нам не можна, нам, ніздя. нам ніздя. Ми не можна. Ми не вміємо воювати. Ми беремо ухиляти, а ухиляти всі вміють воювати добре. Я вам а ТЦК сказав... поліція не вміє воювати. Ми не знаємо тієї стратегії. Ми Хай. навіть не підлежимо вчити, нас не можна навчити воювати. А от ухіляти вміють Молодець. воювати добре. Ми їх туди кидаємо, не безключаються і умови. А ти Молодець. скажи, Молодець. Це, це, е, це групування частне чи на государственному рівні? Що на государственному рівні. Це то... не цека, це що, часта контора чи ні? Ну дивіться, ми демократична країна, у нас все частне. Мы демократичные парни, а як вы хотели, короче. Сейчас государственного очень мало. Когда частная контора и защищает ну, ну, Люси, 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 а ну, подожди. подождите, не торопите. Люси, у нас в данный момент государственного вообще нету ничего. Вообще нет ничего. Тупо нету ничего. Даже та же самая мусарка. О, Меха, Меха, скажи, вот вы, честно говорю, вы, наверное, все не образованы. Вот вы не можете сказать, что такое Родина. Вас защищает государство? У вас есть какие-то... Конституция работает в Украине или нет? Слушайте, Люся, вы очень грамотна. Вас надо туда. Вы тоже, наверное, ухилянка, так? Вы нет, вы я не ухилянка, я говорите. не знаю, что это за слово. Как-то ану объясните Пока мне. Пока Конституція да. на паузі. И не говорить, коли йде у нас, мы захищаємо Україну, нам не потрібна Конституція. Всі должны захищати Україну. Незалежно, кто ты, жінка чи чоловік. Блядь, слышишь, топчи ногой асфальт, нахуй, блядь, ты заебал, блядь, блядь, сидеть пиздец, нахуй, ни о чем, блядь. Механи, короче, если ты ухилян, короче, то ты не сердися, короче. Мы тебя так тоже. А при чем гали... тут ухилян, блядь? Ты мне сказал, ты мне назови хоть одну контору государственную, в Украине. Это тебе разница, и Гриша, иди, Гриша ми, механика, механика уже и так трус обидный сидит там под подоконником, чтобы ТЦК не побачила. Да, да, да. да, А ты что это на цей, сыпешь соль на рану. У нас люди боятся выйти в магазины за ТЦК. Это надо так с людьми такое сделать, что мужики боятся выйти за хлебом в магазины, не работают. що жона їх содержать. Ви дуже... пані, дойти до такого треша человека опустити нижче плінтуса. Спочатку людей, люди зневірилися, зневірилися друг у друге. Це саме це пропаганда була така. Люди зневірилися, перестали друг другу довіряти. І зараз нужен такий. Поводир, і пастир, і пастух, який би міг підняти це стадо, яке ховається по хатам, і підняти, даже, щоб вони могли самі за себе постояти. Понімаєте? І ці люди, які ховаються, це добре до време. Вони думають, що сховаються. Рано чи пізно прийде в кожну хату, прийде під У нас вже програма розроблена. Понятно. Ми прийдемо в кожну Понятно. хату. Вы же бандеровцы, нахуй, ходили, блядь, это ж в восемнадцатом году, блядь. Полицаи, полицаи были, да, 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 полицай, да. Полицаи, да, блядь. Ох, красава, блядь. Отжимали, отжимали да, все. Блин, ты не сховайся, ты не в нас, не да. Не да, ты не сховаешься. сховаешься, сховаешься. Последнее да, зернышко за забирали, блядь. И так вы ж свои, своих и хуяли, блядь. Надо сейчас выживать. Кому выживать, нахуй, тебе. А шо, я не людина, алишов. Есть, есть, не надо как-то жить. Гриша, ты понимаешь, вот когда в 90-х собирали бутылки и когда заводы пилили металл, за это время люди успели деградировать и нас вернули обратно в 19 век. Вот когда были, прислуживали фашистам, вот сейчас у нас люди не Им говорят, вы свободны. Только йдіть в окопы, закрыли границе. Ви свободны, йдіть на работу, но треба заплатить большую часть половины за комуналку. а люди не отдупляються, они думають, так і должно быть. Люди добрі, ви одне і те же, ТЛП, ТЛП одне і те же. Хто буде захищати батьківщину? Скажіть мені. Хто буде захищати? Чоловіків Ти. не стане. Ти. Ты. Я поїду за кордон. У меня контракт заканчивается, я еду за контролем за кордон в Англию. Так подожди, Гриша, давай так, ты такой умный, сейчас я тебя быстро разложу по полочкам. А вот ты мне скажи, в твоем понятии, что такое батьковщина? Я, например, понимаю, а ты понимаешь? Вот если бы мне сказали, ну, меня... не защищай батьковщину, Луся, разложи по полочкам. Луся, я тебе расскажу, для меня батьковщина это сейф, сейф банковский в Лондоне, это моя батьковщина. Я поняла. Там, где хорошо, да? Ну, а. ты понимаешь, вот эти все ухилянты, это наши депутаты, они успешно э, все, все бабло, 70 миллиардов, которых э, у, них, у них с Украиной наворовано, они в этих банках и находятся. Но они же почему-то не идут воевать, защищать. Ну, ся, свои все, все зависть, все зависть. У вас такая шановни, стратегия. Шановные, казаки, Гриша, подожди секунд. Шановные казаки, это казачки. Да что ж это за